Если вы в лесу услышите скрип, то обычно он возникает от вот таких вот поваленных деревьев, которые упали одно на другое, и ветер при малейшем колебании трет их между собой вот в этом месте, и возникает такой противный пронзительный скрип. Вот от таких уже нет проблем. Упали вниз и все, лежат, разваливаются.